Татьяна Мазов. На, на прошлой неделе наши исследователи вернулись э, э, из э, Луганской области, э, куда они ездили, это была очередная наша миссия. И сейчас э, в центре, в фокусе нашей миссии были сообщения о голодных смертях. То есть вдумайтесь, вот на секундочку, на вот один момент, закройте глаза и подумайте. Украина, 2014 год, это богатая сельскохозяйственная страна. И там есть случаи голодных смертей. Наши исследователи не нашли этому подтверждения, но ту картину, которую вы увидели они а там, она ужасная. То есть я, наверное, не буду добавлять, сегодня прозвучало достаточно большое количество страшных историй. Немножко лучшая ситуация в Луганске, в Донецке, в больших городах совсем все плохо. В маленьких городах действительно люди голодают. Действительно, они очень сильно зависят от этих полевых кухонь. Непонятно, насколько хватит этих полевых кухонь. Люди продают буквально все, что можно продать, все что можно и нельзя. вот башши на эти рынки, на которых люди стоят и, ну, вот, вот все вот буквально что можно вынести из дома, они все это за копейки продают. И хотелось бы сказать, что как бы мы к ним ни относились, но с точки зрения права, а для нас для правозащитников именно это имеет значение. это граждане Украины. И у украинского правительства есть определенное обязательство по отношению к этим людям. И вот это решение э, отрезать регион от социальных выплат, от банковской инфраструктуры, э, я не буду его оценивать. Я не знаю, ну вот стратегически, насколько это было правильно или неправильно, но принимать такое решение, не создав должных условий для внутренне перемещенных лиц, ну это, наверное, абсурдно. Действительно, это неадекватно. Действительно, нужно сделать украинскому правительству намного больше для того, чтобы обеспечить соответствующие условия для тех, кто покидает этот регион. Конечно, сейчас будет логический вопрос у многих зрителей по поводу финансов. То есть насколько Украина способна сейчас обеспечить всех этих людей жильем, работой, социальными выплатами и так далее и тому подобное. На самом деле есть очень большое международное сообщество. Опять-таки, это не секрет, что сейчас международное сообщество симпатизирует Украине. И поверьте мне, финансы, ресурсы и помощь на международном уровне, она найдется. Но инициатива должна идти от правительства Украины. А правительство Украины, в свою очередь, должно проанализировать, какие есть сейчас потребности у внутренне перемещенных лиц, и уже в соответствии с этим формировать э, запрос к международному обществу. Вот решение проблемы.